Я люблю зиму, во-первых, потому что в декабре мы в цейтноте на износ готовимся к фестивалю «Старый Новый Рок». 13 января мы проводим фестиваль «Старый Новый Рок». Я, конечно, вас приглашаю. Ну а в феврале мы не отдыхаем, а едем наша команда «Динамо-хоккей на траве» защищать честь страны на Кубке европейских чемпионов по индор-хоккею. Вот.